за горами, за лесами, за широкими морями, против неба на земле жил старик в одном селе. У старинушки три сына. Старший умный был детина. Средний сын и так и сяк. Младший вовсе был дурак. В долгом времени, аль вскоре, приключилось им горе. Кто-то в поле стал ходить и пшеницу шевелить. Мужички такой печали отродясь не видали. Стали думать, догадать, как бы вора соглядать. Наконец себе смекнули, чтоб стоять на карауле. Ты, Иван, туда пойди, поле краем обойди. Здесь заляжем мы с Данилой. Попадется вор постылый. Сочтешь и до зари. Три, четыре, пять и шесть. Как их всех по пальцам счесть? Тебе я двух коней, да таких, каких поныне не бывало и в помине. Горбами да с оршинными ушами.
Двух коней, коль хош, продай. Но конька не отдавай. На земле и под землей он товарищ будет твой. Черта, не клепи. Братья коньков свели. Велика беда, не спорю. Но могу помочь я горю. На меня скорей садись. Только знай себе, держись.
огонек. Шапок спять найдется свету, а тепла и дыма нету. Вот уж есть чем удивиться. Тут лежит перо жар-птицы. Для счастья своего не бери себе его. Много, много непокою принесет оно с собою. Говори ты, как не так? Я тоже не дурак. Много, много непокою принесет оно с собою. В той столице был обычай. Коль не скажет городничий, ничего не покупать, ничего не продавать. Вот обедня наступает, городничий выезжает. Он в злоту трубу трубит, громким голосом кричит: «Гости, лавки отбирайте, покупайте, продавайте, чтобы не было Содому ни довежа, ни погрому». Гости лавки отбирают, люд крещеный закликают: «Эй, честные господа, к нам пожалуйте сюда! Как у нас литары-бары всякие разные товары, а валя, хари, куницы, выбирайте, молодицы!» «Есть ободья, хомуты, и сиделки, и кнуты!» «Вожжи сыромятные!» «Яники печатные!» «Яблоки моченые!» «Пироги печеные!» «Эй, ребята, ребятишки, навалитесь на ковришки!» «Едет царь!» Слив рыжий спальник, старших конюхов начальник. Дорого глядеть, только мне ими владеть. Какие же ребята? Это пара, царь, моя. И хозяин тоже я. О, я пару покупаю. Продаешь ты? Нет, меняю. Что впромен берешь добра? 2-5 шапок серебра. То есть? Это будет 10. 10? Ого-го! Эй, по рукам! Эй, вы, отвесить! Thank you.
стыдно, братья, воровать. Хоть Ивана вы умнее, да Иван-то вас честнее. Что ты смотришь, старый змей? Принимай, бери коней. Делать нечего, придется во дворце тебе служить. Будешь в золоте ходить. И конюшню всю мою я в приказ тебе даю. О, чудо дело. Так и быть, буду царь тебе служить. Мне, видать, опала служба верная, пропала. По делам тебе опала. Марш к Ивану под начало. Ну, Иван мой раб послушный, заводи коньков в конюшню. Пришлица, потурю я из дворца. Жизнь холопу, лень. И одурь. Голубей гоняет лодырь. Кони сыты и чисты. Знать, дружишь, с нечистым ты. Домовой, знать, помогает. Гривы в косы завивает. Я тебя подкараулю. Отали.
дружочек, пулю. Настольный град, в теремах бояре спят, а ко мне покой не идет, сон и сама не берет. Уж я челки распущу, частым гребнем расчешу, гривы в косы заплету, загляжусь на красоту. Ой, вы, кони, скакуны, вы красивы и стройны, но для сердца моего горбунок милей всего. Так вот какой наш проказник домовой. Пришел тебе конец, будешь вздернут, молодец. Я с повинной головою, царь явился пред тобою. Не вели меня казнить, прикажи мне говорить. Говори, а будешь урать, то кнута не миновать. Твой Иван, то всякий знает, от тебя отец скрывает, то ни злато, ни серебро, жара птицева перо. Мою жар-птицу, во твою, отец-светлицу, коль приказ изволишь дать, похваляется достать. Гей, позвать мне дурака, не минует кулака. Thank you.
твоего указа скрыл от нашего ты глаза наше царское добро, жара птицего перо. Я тешавки ровно не дал. Как же ты о том проведал? Нет перо! Да слышь, откуда мне достать такое чудо? Что? Ты смел еще переться? Да уж нет, не вертеться. Отпусти вину Ивану, я вперед уж врать не стану. Ну, для первого случаю я вину тебе прощаю. Я узнал, что ты жар птицу в нашу царскую светлицу, если б вздумал приказать, похваляешься достать. Чтоб меня тут гром убил, я того не говорил. Не достанешь мне жар птицу в нашу царскую светлицу, то клянусь бородою, где-нибудь, хоть под водою, посажу тебя я на кол. Вон, холоп. Ага, заплакал. Беда твоя, что не слушал ты меня. Что мне делать, мой конек? Помоги мне, горбунок. Что ж, сказать тебе по дружбе, это службишка, не служба. Служба, брат, вся впереди. Ты, крушиться, погоди. Что мне делать, мой конек? Помоги мне, горбунок. Говорю тебе открыто, надо взять нам два корыта белоярого пшена да заморского вина. Только солнышко взойдет, завтра двинемся в поход. Сюда-то до зорницы прилетают жары птицы из ручья воды попить. Тут и будем их ловить. Дьявольская сила, эк их дряней привалила.
Идите! Что ж Иван запропастился? Знать, в гульбу холоп пустился. Подведет на этот раз. Что ему царев приказ? Будет с пустым? Не прощу. 10 шкур с него спущу. Я веревочку сучу, я удавочку кручу, крепкую пеньковую, на башку бедовую. Тьфу! Я веревочку скручу, я обиду отплачу. Грязный пес, свиное рыло, чтоб тебя в дугу скрутило. Ой, чтоб ты лапки подавился, чтоб сквозь землю провалился! С чем приехал ты в столицу? Ну, показывай, жар-птица. Царь, отец, постой немножко. Прикажи сперва окошки в палатах затворить. Знаешь, чтоб темень сотворить. Эй, бояре, поспешите! Ставни плотно затворите. Вот люблю, дружка Ванюшу, да взвеселил мою ты душу, и на радости такой, будь ты царской стременной. Не всегда тебе случится так канальски отличиться. Я тебе снова подведу
мой дружочек, под беду. У далеких немских стран есть, ребята, океан. Потому ли океану ездят только басурманы? От гостей же слух идет, что девица там живет, но девица непростая. Дочь, вишь, солнышку родная, да и месяц, вишь, ей брат. Та девица, говорят, ездит в красном полушубке, у золотой, ребята, шлюпки и серебряным веслом. Самолично правит в нем. Разные песни напевает и на гусельках играет. Я тебя снова подведу, мой дружочек, подведу. Ходи по спине и по груди, веничек березовой. Раз, два, скуся вода, раз, два, царя худоба. Будет наш отец родной, в охинежице парной, как младенец розовой. Раз, два, скуся вода, раз, два, царя худоба. Эй, давай, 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 давай пару, вот давай. Раз, два, скуся вода, раз, два, царя худоба. Эй, давай, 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 давай жару, вот давай. Иван, дурак-то твой, поклялся твоей бородой, что он знает одну птицу. Так назвал он царь-девицу, и ее, изволишь знать, похваляется достать. Послушай, на тебя донос, Ванюша. Говорят, что вот сейчас похвалялся ты для нас отыскать другую птицу. Сирич, мол, ведь царь-девицу. Что ты, царь мой, бог с тобой, эко наговор какой. Ай-яй-яй. Да, хитри себе, как хочешь, а меня не проведешь. Что рядится? Ну, смотри, если ты недели в три не достанешь царь-девицу в нашу царскую светлицу, прикажу тебя пытать, по кусочкам разрывать. Тобою океан, а на нем-то круглый год та красавица живет. Чуден, право Божий свет, и каких чудес в нем нет. Thank you.
сегодня дело исправлять. Царю томиться. Запропала царь-девица, обманул тебя холоп. Загони холопа в гроб. Пасть тебе, собаки, чтоб подохнуть в буераке, чтоб тебе на том свету провалиться на мосту. Ой. Бесподобная девица, согласись быть царицей. Я тебя едва узрел, сильной страстью воскипел. Соколины твои очи не дадут мне спать средь ночи. И во время бела дня, ох, измучают меня. Молви ласковое слово. Все для свадьбы уж готово. Завтра утром, светик мой, обвенчаемся с тобой. А какая в том нужда? Нет, не выйду никогда. Что ж мне делать-то, царица? Страх, как хочется жениться. Если хочешь взять меня, то достань ты мне в 3 дня перстень мой из океана. Эй, позвать ко мне Ивана! Слушай мой приказ, Иван. Поезжай на океан. В океане том хранится перстень, слышь ты, царь-девицы. Коль достанешь мне его, одарю тебе всего. Я из первой-то дороги волочу на силу ноги. Ты ж опять на океан. Жду же свадьбы я, чурбан. У меня не отпирайся, а скорее отправляйся. Thank you.
Вот приезжают на поляну, прямо к морю-океану. Поперек его лежит чудо-юдо-рыба-кит. Десять лет уж он страдает, а доселе его не знает, чем прощенье получить. Эка тяжко кит вздыхает. За какой он грех страдает? Он за то несет мучения, что без Божия веления проглотил среди морей три десятка кораблей. Если даст он им свободу, снимет Бог с него невзгоду. Путь, дорога, господа, вы откуда и куда? Едем оба из столицы, ищем перстень царь-девицы. Ты моря свои оглянь, светлый перстень нам достань. А нельзя ли вас спросить, долго ли мне в опале жить? И за кои прегрешения я терплю беды мучения? Ладно, скажем, рыба-кит, в чем беда твоих обид? Если перстень нам достанешь, то тотчас свободным станешь. Ладно, ладно, для дружка и сережка из ушка. Из вас к водяному сесть приказ, убирайтесь прочь отсюда! Здесь тотчас случится чудо, море сильно закипит, повернется рыба-кит! Быть беда! Быть беда! Эй, ребята, по домам! Проглотил ты средь морей три десятка кораблей. Если дашь ты им свободу, снимет Бог с тебя невзгоду. Друг.
служить, рад за службу наградить. Со дна моря океана чудо-перстень вам достану. Перстень не сыскал, окаянный зубоскал. Благодарствую, кит-рыба. И тебе, мил друг, спасибо. Твоего благодеяния не забыть мне. До свидания. Бундучишка больно плотен. Чай чертей в него 500, кит проклятый насажал. Ну, Иван, скорей садись, только знай себе, держись. Царской мой тебе поклон, перстень твой душа найден. Мне прости мою ты смелость, страх жениться захотелось. Знаю, знаю, но признаться, нам нельзя еще венчаться. Отчего же, светик мой, я люблю тебя душой. Не пойду я за седого, за беззубого такого. И я хоть стар, да я удал. Ой, ой. Ну, взгляни-ка, ты ведь сед, мне 15 только лет. Стань, как прежде, молодец, я тотчас же под венец. Ну, помилуй, царь-девица, ведь нельзя ж переродиться. Коль себя не пожалеешь, так опять помолодеешь. Слушай,
завтра на заре на широком на дворе должен челядь ты заставить три котла больших поставить и костры под них сложить. Первый надобно налить до краев водой студеной, а второй водой вареной, а последний молоком, вскипятя его ключом. Вот, коль хочешь ты жениться и красавцем учениться, ты без платья налегке искупайся в молоке, тут побудь в воде вареной, а потом еще студеной. И скажу тебе, отец, будешь знатный молодец. Ты, отец, не унывай. На Иване испытай чудо этих трех котлов. А уж там будь сам готов. Ой! Завтра рано на заре, на широком на дворе, ты, Ванюша, постарайся, пробы ради искупайся в этих трех больших котлах. В молоке и двух водах. Шпарят только поросят, да индюшек, да цыплят. А вот в холодное так оно искупаться бы можно. А поджаривать как станешь, так меня и не заманишь. Что? Рядиться? Взять его под замок, на хлеб, на воду. Ты взял какую моду. Искупаешься, шалишь, а потом поговоришь. Чем обидел. Я кончаюсь, горбунок. Ой, царь велит мне кипяток. Да не плачь же, Бог с тобою. Сладим как-нибудь с бедою. И скорее сам я сгину, чем тебя, Иван, покину. Можно ли, ваша милость, приказать горбунка ко мне позвать, чтоб в последний с ним проститься? Царь на это согласится. А теперь чем молись, да спокойно спать ложись. Ванюша, раздевайся и в котлах, брат, искупайся. Бью челом тебе. Не можно ли, ваша милость, приказать горбунка ко мне послать? Я в последнем с ним проститься.
сварится в молоке, тогда спеет в кипятке. Что же ты, Ванюша, стал? Я и так уж долго ждал. Не пожалеешь, ты опять помолодеешь.